Всем привет, бандиты, это Ветви и с вами Кэп. Сегодня мы поговорим о фильме «Бегущий по лезвию 2049», на который мы сходили в замечательный кинотеатр Cinema Center, куда мы ходим смотреть все наши премьеры. Ссылка в описании. Стоит отметить, что в этом выпуске размышлений будет максимальное количество спойлеров. Если вы еще не смотрели этот фильм, выключайте это видео немедленно и бегите смотреть. После этого мы можем пообщаться. Итак, «Бегущий по лезвию 2049» — это продолжение культовой картины Ридли Скотта, которую он снял в 1982 году. Там играл также Харрисон Форд. Был этот фильм снят на основе романа Филиппа Дика «Снится ли андроидам электроовца?». Тут такая ситуация в интернете. В последнее время я замечаю, что как только люди начинают что-то негативное говорить про новый фильм, их сразу же начинают закидывать камнями, их начинают обвинять во всех смертных грехах, говорить, что ты быдло, ты не умеешь читать, ты не умеешь смотреть, это вообще все не про тебя, потому что фильм-то ого-го. Ну, для контекста я скажу, что я очень люблю первый фильм. В школьные годы переводил роман Филиппа Дика «Снится ли андроидам электроовца?», и поэтому я могу сказать, что я кое-что в этом понимаю. Давайте для начала порассуждаем о новой вышедшей картине. Ну, во-первых, режиссером картины стал в этот раз Дени Вильнёв. Это франко-канадский режиссер, который лично для меня отметился абсолютно шикарным фильмом «Сикарио». Это, пожалуй, один из лучших фильмов 2015 года. Огромное удовольствие получил от просмотра этого фильма, и когда узнал, что режиссером сиквела будет Дени Вильнёв, я очень обрадовался. Что вообще стоит отметить, это, безусловно, во всех смыслах звездную съемочную группу. Дело в том, что помимо уже вернувшегося Харрисона Форда, там играет Райан Гослинг, который неоднократно подтверждал свою актерскую квалификацию. Там играет Джаред Лето, которого просто обожают все и любители музыки, и любители кино. Над сценарием работал Хэмптон Фенчер, человек, который сделал сценарий первого «Бегущего по лезвию». И самое главное, оператором картины является Роджер Диккенс. Это, пожалуй, один из самых известных голливудских операторов. Это человек, который работал с братьями Коэн, который снимал «Большого Лебовски». Люди могут знать его по фильму «Скайфолл». Это настоящий художник. Это человек, чей вклад в операторское искусство современного кинематографа сложно переоценить. Самое главное, Ридли Скотт не стал режиссером этой картины, и, в общем-то, даже в продюсерском кресле, как он сам выражался, он играл не такую уж большую роль, он был скорее супервайзером проекта. И это, конечно, в связи с последними событиями в его творческой биографии вызвало во мне очень приятные эмоции. Фильм отсылает больше, как многие отмечают, к Тарковскому, там очень много таких длинных планов. Художественно они все безупречно выверены по композиции. Практически любой кадр из этого фильма можно делать из него скриншот и печатать постер. Это будет выглядеть шикарно. Когда ты видишь мало того, что фантастическую картину, да еще настолько красиво снятую, не в рамках фантастического кино, а в рамках кино как искусства в целом. Это, я думаю, очень многих людей сразу же купило, зачаровало, и не могу их за это винить, потому что сам я первые полчаса впитывал в себя в эту визуальную составляющую фильма. Она безупречная. Еще стоит сказать, что многие этот фильм называют притчей. Еще многие люди называют этот фильм притчей, и некоторые эпизоды вот почти гениальны. И они вызывают огромное количество эмоций, потому что вот многие говорят, что этот фильм на самом деле о любви и об одиночестве. И эти темы настолько остро раскрыты. Все эпизоды, где Райан Гослинг общается со своей возлюбленной, которая на самом деле не существует, которая является всего лишь программой. Чистые какие-то, абсолютно незамутненные, возможно, как раз таки из-за того, что вот эта девушка не существует на самом деле. Вот эти эмоции прекрасно отражены в игре обоих актеров. Это все настолько прекрасно и трогательно, что, безусловно, да, я могу сказать, что эти эпизоды одни из лучших в фантастическом кино за последнее время. Репликант, то есть не человек, испытывает какие-то чувства программе. Это просто как приложение на айфоне. Это все равно, что крутить роман с Сири. Спокойной ночи. Я бы с радостью, но каждый раз, когда я пробую уснуть, мне снятся электрические овцы. Это действительно в лучших традициях фантастической литературы история любви, история одиночества. Она, конечно, поражает своим эмоциональным накалом, своей художественной силой.
Дальше идет сюжетная линия персонажа актрисы Робин Райт. Это мадам, начальница Кея, главного героя. Во-первых, конечно, актриса пробуждает самые ностальгические воспоминания волей-неволей, потому что эта актриса играла в Форесте Гампе, в «Принцессе Невесте». Мы видим, безусловно, очень-очень одинокую женщину. И это, опять-таки, в контексте происходящих событий очень остро ощущается. Харрисон Форд в этом фильме изгой, который отказался от всей своей жизни, и он доживает свои последние года в заброшенном казино среди радиационной пустыни. Но, в принципе, даже сама ситуация вполне хорошо раскрывает тему одиночества и тему любви, поскольку Харрисон Форд ушел в затворничество, по сути дела, из-за любви. Надо сказать, что в этом фильме Дени Вильнёв получил полную творческую свободу. Ему не ограничивали никак хронометраж, и театральная версия, как он сам сказал, полностью соответствует версии режиссерской. И здесь для меня прозвучал первый тревожный звонок, потому что Дени Вильнёв — это режиссер-созерцатель. У него огромное количество таких длинных, молчаливых планов, панорам, которые очень уместны, когда фильм лаконичен. Но вот в данном случае мне показалось, что это может оказаться неуместным, и потом, как выяснилось, так оно и произошло. Именно это я и полагал. И о моей любимой теме в контексте кинематографа в этом году поговорим о Ридли Скотте, который, как я уже упоминал, оказался продюсером, творческим супервайзером картины. Да, здесь чувствуется рука Ридли Скотта. Ну, во-первых, это, конечно, тема Демиурга и его создания. Главный злодей этой картины называет себя Богом. Основной конфликт картины увязан на чуде рождения. В картине «Бегущий по лезвию» слово «андроиды» заменили на слово «репликанты». И на протяжении вот всего этого времени Ридли Скотт говорил, что репликант — это в первую очередь биологическая форма жизни. И ближе вот к каким-то искусственным людям. «Бегущий по лезвию» был прекрасным катализатором для размышлений, потому что ты сам волей-неволей начинал задаваться вопросом, действительно, снится ли андроидам, или в данном случае репликантам, что-то. Естественно, после монолога Роя Батти в шикарном исполнении Рутгера Хауэра большая часть, наверное, склонялась к тому, что да. Здесь проблема возникает во втором фильме «Бегущий по лезвию». Дело в том, что здесь уже конкретно не андроиды, здесь репликанты. Это искусственные люди, которые обладают, хоть и искусственной, но цепочкой ДНК. Соответственно, они обладают возможностью к самовоспроизведению. И вот здесь, мне кажется, не возникает никакого вопроса, снится ли им что-то, мечтают ли они, любят ли они, потому что ответ на все эти вопросы – да. Для меня это все-таки минус, такой маленький. И вот от этого маленького минуса я хочу перейти к недостаткам картины. Особенно обидно и особенно контрастно они смотрятся с уже вышеупомянутыми практически гениальными эпизодами. То есть фильм, ты видишь, что фильм мог бы быть гениальным. Но здесь возникает главная проблема картины, о которой мы уже говорили. Этот фильм идет почти 3 часа. Многовато. И за это время сюжет там двигается с черепашьей скоростью. Многие это объясняют тем, что это такой высокохудожественный фильм-притча, там очень много красивых планов. Да, я согласен. Если ты не смотрел Тарковского, то тебе не понять. Я смотрел Тарковского, и у Андрея Арсеньевича, несмотря на все эти длинные планы, сюжет постоянно двигается и постоянно развивается так, как это требуют правила и законы кинематографии. Здесь же мы не видим никакого развития сюжета, драматургия фильма хромает на обе ноги. Это все не складывается в нормальный кинематографический нарратив. И почему это выглядит особенно критично в данный момент? Потому что настала эпоха сериалов. А каждая сериальная серия жестко ограничена хронометражем. Вспомним сериал «Мир Дикого Запада». Там, по сути дела, поднимаются те же вопросы, те же андроиды, то же самое. Но как построена драматургия каждой серии? Мы постоянно находимся в напряжении, потому что авторы очень грамотно нагнетают этот саспенс, постоянно мы находимся в размышлениях, а что это, а кто это, может быть это андроид, что тут происходит вообще, может это вообще чья-то фантазия и так далее. В «Бегущем по лезвию 2049» мы этого всего не видим, большую часть времени мы просто сидим и наблюдаем за гениально красивыми кадрами, но тем не менее никакого эмоционального накала мы не испытываем.
И я сейчас не говорю про экшен, потому что, да, экшена там тоже, кстати говоря, не особенно много, и он, не сказать, что прям очень крутой и динамичный. Дело в том, что сюжет картины всегда должен развиваться, он всегда должен двигаться. Каждое движение, которое происходит в кадре, должно говорить что-то зрителю, оно должно сообщать какой-то месседж, это должен быть нарратив цельный, который постоянно держит тебя внутри вот этого художественного мира. И ничего удивительного, когда маркер хронометража минует отметку, где-то 2 часа, люди уже начинают сидеть и думать, когда же это все кончится. Не кончится. В финале художественного произведения мы должны видеть какое-никакое разрешение конфликта. И здесь мы переходим ко второй проблеме, которую я вижу в этом фильме. Это Джаред Лето, друзья. You must make a choice. И вот тут люди, которые еще не подготовили свои гнилые помидоры, готовят свои гнилые помидоры, потому что Джареда Лето просто обожают все и вся. Это гениальный актер, гениальный музыкант и так далее. И мне он активно не нравится. И в данном случае проблема не в нем, а в его персонаже. Главный злодей с комплексом бога, который ведет какие-то длинные пространные рассуждения. У него очень интересный визуальный образ, он слепой, вокруг летают такие маленькие дроны-камеры, которые заменяют ему зрение. Он сам такой в кимоно, в каком-то образе практически опять-таки христианском, почти в образе ветхозаветного бога. И вот этот главный злодей, он абсолютно бессмысленный. Не вызывает абсолютно никаких эмоций, ничего не делает в кадре, кроме как абсолютно непонятно зачем убивает своего же собственного репликанта. Он какие-то абсолютно прописные истины говорит, то есть мы видим картоннейшего злодея. И опять-таки на контрасте с тем, что Джаред Лето очень хороший актер, мы это видим особенно остро. All those moments will be lost in time. Like tears in rain. Ну что ж, дорогие друзья, вот такие у меня мысли по поводу этого неоднозначного фильма. В интернете до сих пор звучат баталии всякие по поводу того, хороший этот фильм или нет. Большинство склоняется к тому, что он хорош. И если вы хотите возразить мне или, может быть, вы заметили что-то интересное, оставляйте свои комментарии. Также пишите, о каких фильмах вы еще хотите порассуждать вместе со мной. А с вами была программа «Ветви» и я, Кэп. На этом у нас все. Всем пока. Оценка отлично. Выбери свой путь. Поступай в FCM.